у нас же команда «Зирка», да, называется. Но вообще, если честно, нам очень приятно, потому что много работали ребята. Вы знаете, что после определенных, я уже выступал и говорил это и на пресс-конференции, перезагрузка команды, то есть новый вектор развития команды произошел. Приехали испанские футболисты, значит, конкуренция возросла среди наших футболистов. Взяли еще новых молодых футболистов. Вот сейчас Полигенька у нас заявлен, это футболист молодежной сборной, который играл в чемпионате мира среди юношей. То есть, и будем говорить, возросла конкуренция, естественно, ребята ребята стараются в каждой тренировке, а это все переносится на матч. И вот нам очень приятно, что два представителя нашей команды попало после восьмого тура как раз в символическую сборную тура. И, короче, вы уже потренировались на этой поляне, как она? Ну, просто я хочу сказать, очень радуюсь, что такие поля есть, команда первой лиги, поле очень ухоженное, поле действительно, в общем-то, хорошее, и хочется на этом поле показать хорошую, достойную игру завтра. Ну, естественно, мы ездим только за победой, мы знаем, что поменялся тренер ФК Полтава, я думаю, что Юрий Ярошенко, в общем-то, постарается, в общем-то, тоже что-то, в общем-то, дать, а мы с ним старые друзья знакомы, еще работали в футбольном клубе «Шахтер» Донецк вместе, поэтому нам будет приятно противостоять а друг другу, но самое главное – наши дружины, команды, чтобы показали футбол. И хочется, самое главное, знаете, чтобы болельщики были на трибунах. В последнее время они появляются, очень приятно поддерживают. И как раз, в общем-то, Кубок он заслуживает того, чтобы, в общем, полтавские болельщики пришли, поддержали свою команду, приедут и ультра-кировоградские, вернее, крапивницкие, да, я уже по-старому не буду говорить. И, естественно, в этом плане, в общем-то, ждем хорошего матча.